Забирают мои розы, полюбившиеся. Но это не мои розы, это девочка вышивала. Розы очень красиво. Я их так полюбила. И вот сейчас они пришли, забирают. Вот такие красивые розы. Жалко, что бличат они так. Вот это вот блики такие идут. Но они очень красивые. Вот вышивка иногда хорошая. Просто просит, провоцирует заняться живописью. То есть нарисовать эти розы, допустим, в картине, в цвете, в красках. Вот именно эта работа меня прям вдохновляет. Я вот на память снимаю видео, чтобы оно у меня было. Вот еще такая работа. Это ангел, это Маша навышивала. Бисер тоже. А это новенькая у нас мастерица пришла. Неля. Неля, да, понравилось, да? Очень понравилось. Вот девочки пришли довольные, и Маша, и Неля. Молодцы, молодцы. Я пожелаю им новых творческих вышивок, новых творческих работ. Ну И вот вам и все. большое спасибо за Спасибо ваш труд. большое. Ну, спасибо, Серёже девочки. тоже большой Спасибо. привет и Спасибо. большое спасибо за его Вот труд. довольные девчонки, очень довольные, и я довольная. Ну все, на этом пока всем.